в сотрудничестве с каналом Secret for Studio. Приятного просмотра. Как только он покинул свою гробницу и достиг поверхности, это был лишь вопрос времени, пока не прибудет один из стражей и не попробует остановить его. Все повторяется. Как насекомые летите на свет силы. Только для того, чтобы стать частью меня. И после того, как я поглощу вас, у меня наконец-то будет достаточно силы, чтобы вырваться из этой тюрьмы. А теперь идите ко мне.
Вы сказали, стражи не смогли его остановить. Вслед за ними скоро падет Рашмор. Спасибо за просмотр нашего видео. Пожалуйста, не забывайте ставить лайк и подписываться.